Вот о чем большинство фанатов не говорят открыто. Об отношениях между 7 людьми, которые, по сути, выросли вместе в одной из самых интенсивных систем обучения в современной истории развлечений. BTS стали мировым феноменом не только благодаря музыке. Они стали им благодаря чему-то, что сложнее создать, чем талант. Это то, как эти 7 человек взаимодействуют друг с другом и по отдельности, как настоящие люди с реальными историями, реальными конфликтами и реальными связями, закаленными под экстремальным давлением. За эти годы HYBE выпустил достаточно документальных материалов, от официального контента за кулисами до проверенных интервью и собственных документальных сериалов, чтобы нарисовать картину, которая намного глубже, чем отполированное сценическое присутствие, которое видит большинство людей. Как на самом деле выглядит ситуация, когда 7 человек проводят вместе больше времени, чем большинство семей, а затем внезапно сталкиваются с годами обязательной разлуки. Что происходит с дружбой, построенной в системе, которая требовала от них всего еще до того, как большинство из них стали взрослыми? Как выглядит преданность, когда на кону стоит многомиллиардная индустрия и вес всего фандома, следящего за каждым их шагом? Этот список составлен непосредственно на основе проверенных источников. Никаких слухов, никаких фанатских теорий, только задокументированная реальность того, кем эти 7 человек являются друг для друга. До того, как Джин отправился служить в южнокорейскую армию в декабре 2022 года, HYBE задокументировал то, что большинство развлекательных компаний предпочли бы тихо скрыть, эмоциональную составляющую того, что на самом деле значит для такой группы, как BTS, потерять своего самого старшего участника, пусть даже временно, из-за обязательной военной службы. Результатом этой документации стала неотполированная прощальная кампания. Это было нечто более честное, и это многое говорит о том, как Джин функционирует в реальной межличностной динамике группы. Ким Сак Джин, родившийся 4 декабря 1992 года, был первым участником BTS, поступившим на военную службу, войдя в 5-ю пехотную дивизию в качестве социального работника, прежде чем его перевели на действительную военную подготовку. HYBE подтвердил через свои официальные каналы и через серию контента In the ACOM, что Джин готовил других участников, особенно младших, к этому переходу задолго до публичного объявления. Это немаловажная деталь. Это отражает нечто неизменное в том, как Джин действовал в составе BTS с момента их дебюта в 2013 году. Джин не был стажером в традиционном смысле, когда его заметили. У него не было никакого опыта выступлений. В 2011 году к нему подошел сотрудник Big Hit Entertainment на улице возле университета Канкук, и его приняли на работу почти исключительно благодаря его физической привлекательности. За этим последовал период обучения, в течение которого ему пришлось начинать практически с нуля, в то время как другие участники, некоторые из которых тренировались годами, уже были отточены. В собственных документальных материалах HYBE, включая Burn the Stage, выпущенном на YouTube и Amazon Prime в 2018 году, запечатлено то, что редко встречается в фанатских монтажах. Джин прямо признает, что годами чувствовал себя самым слабым звеном в группе. Не в смысле жалости к себе, а с той трезвой честностью, которая говорит о том, что он действительно это пережил. То, что контент HYBE раскрывает об отношениях Джина с другими участниками, построено на этом фундаменте. На раннем этапе он компенсировал это не исполнительским мастерством, а эмоциональной устойчивостью. В подтвержденных интервью и в документальном сериале Break the Silence 2020 года многие участники, включая Чимина и Чингука, упоминали Джина как человека, который постоянно разряжал напряжение в группе. Чингук, которому было всего 15 лет, когда он присоединился к BTS, описывал Джина как участника, благодаря которому в самые трудные годы в общежитии было комфортно, и говорил об этом достаточно конкретно, чтобы это звучало правдоподобно, а не просто рекламно. Динамика отношений между Джином и младшими участниками, Чимином, Ви и Чингуком, запечатленная в HYBE, заметно отличается от его отношений с старшими участниками RM, Шугой и Джей Хоупом. Взаимодействие, запечатленное на камеру, имеет другой характер, более близкое, более склонное к возражениям, более прямолинейное. Среди младших участников Джин исторически занимал роль, более близкую к тому, что в корейской семейной структуре сразу бы распозналась энергия старшего сына, того, кто поглощает давление, чтобы другие не чувствовали его так остро.
Его призыв в армию и то, как HYBE представили это в своем контенте, выявили то, что сама группа подтвердила в видео с ужина феста 2023 года. Уход Джина первым был отчасти преднамеренным эмоциональным выбором. Он ушел первым, чтобы, когда за ним последуют остальные, путь казался менее неизвестным. Это одно решение, задокументированное и подтвержденное, говорит о том, кто Джин на самом деле внутри этой группы больше, чем десятилетий сценических выступлений вместе взятых. Мин Юнги, родившийся 9 марта 1993 года, участник BTS, чьи реальные отношения в группе чаще всего неправильно интерпретируются людьми, которые взаимодействуют только с внешним миром. Лицевой слой публичного имиджа группы. Документированные материалы HYBE, охватывающие годы закулисного контента, документальный фильм «Sugar Road to Diddy», выпущенный на Disney Plus в 2023 году, и многочисленные проверенные архивные интервью создают портрет человека, чья роль в межличностной структуре группы почти противоположна тому, что предполагает его публичный образ. Холодное, минималистичное сценическое присутствие – это реальность. Но камеры HYBE неоднократно фиксировали то, что находится в прямом противоречии с этим образом. Suga выступает в роли одной из самых незаметных защитных сил во внутренней динамике BTS, особенно по отношению к участникам, которые вошли в систему в самом молодом возрасте и испытывали наиболее заметное психологическое давление на протяжении многих лет. Начнем с документированной истории. Suga вырос в Тэгу, а не в Сеуле, в семье, которая не была богатой. В подтвержденных интервью, включая расширенный контент эры Map of the Soul, Persona 2021 года и собственный документальный фильм об August D, он рассказывал о работе на неполный рабочий день во время тренировок, о противодействии родителей его музыкальной карьере и о периоде, когда он фактически жил в условиях бедности, пытаясь стать профессиональным музыкантом. В 2017 году он попал в серьезную аварию на скутере, потребовавшую операции на плече, травму, с которой он молча боролся годами, прежде чем она стала достоянием общественности. HYBE подтвердил сроки операции. Тот факт, что он выступал, несмотря на сильную физическую боль, в течение длительного периода, не становясь достоянием общественности, в индустрии, где информация о состоянии здоровья часто используется в качестве рекламного контента, говорит кое-что конкретное о том, как Suga относится к уязвимости. А вот то, что контент HYBE раскрывает о его отношениях с конкретными участниками группы, делает эту историю по-настоящему интересной. Динамика отношений между Шугой и Джином, оба участника старшей линии и оба связаны с Тэгу, в задокументированных кадрах приобретает особую текстуру. Это скорее не культивированная дружба, а понимание точек зрения друг друга, прежде чем им понадобится их объяснять. В Burn the Stage моменты между Шугой и Джином во время физически и эмоционально изнурительных этапов тура отличаются отсутствием театральности. Это два человека, которые просто присутствуют рядом друг с другом, что в контексте 7 человек, живущих под постоянным наблюдением, имеет гораздо большее значение, чем кажется. Однако отношения, наиболее тщательно задокументированные в HYBE, это отношения между Шугой и RM. Это два участника, чей интеллектуальный подход к музыке и идентичности наиболее явно исследован в официальном контенте BTS. Динамика между ними, запечатленная на протяжении многих лет студийных съемок, групповых обсуждений и индивидуальных интервью, отражает нечто, что функционирует не столько как дружба, сколько как подлинное творческое взаимное уважение между двумя людьми, которые воспринимают мир схожим образом, но выражают его через совершенно разные эмоциональные регистры. RM в подтвержденных интервью упоминал Шугу как участника, чье мнение о музыке он воспринимает наиболее серьезно. Это не мимолетный комплимент в контексте прессы. Это конкретная, повторяющаяся, задокументированная позиция. Затем есть отношения с Чингуком. Контент HYBE, начиная с периода проживания в общежитии, показывает, что Шуга занимает необычное положение по отношению к самому молодому участнику BTS, не в традиционном смысле, а постоянно присутствует, и это важнее, чем просто теплота. Когда Чингук в подтвержденном контенте рассказывал о своих стажерских годах, Шуга – один из участников, на которых он ссылается в контексте музыкального развития, а не просто личной поддержки. Военная служба Шуги в качестве социального работника, которая началась в сентябре 2023 года и закончилась в июне 2024 года, и его последующее возвращение к деятельности группы добавили еще один подтвержденный факт к его профилю отношений.
Он вернулся и сразу же снова включился в работу с группой без ожидаемых трудностей адаптации. Такое плавное возвращение невозможно без тщательно заложенного фундамента, создававшегося в течение длительного времени. Ким Намджун, родившийся 12 сентября 1994 года, имеет в BTS отношения, структурно отличающиеся от отношений всех остальных участников, поскольку он единственный, чья роль в группе была определена еще до того, как группа была полностью сформирована. Документированная работа HYBE за более чем десятилетие, включая серию Break the Silence, документальный фильм Bring the Soul, многочисленные записи Феста Динр и сольный контент RM, посвященный его альбому Indigo, выпущенному в 2022 году, создает портрет человека, чьи межличностные отношения в BTS были сформированы ответственностью, возложенной на него в 17 лет, которая большинству взрослых показалась бы непосильной. Big Hit Entertainment, ныне HYBE, назначила Намджуна лидером BTS еще до дебюта. Это подтвержденное организационное решение, а не почетный титул. В корейской индустрии развлечений роль лидера имеет реальный функциональный вес управления внутренними отношениями. Групповая коммуникация, выполнение роли главного представителя в пресс-контекстах и выступлении в качестве связующего звена между участниками и руководством компании. Намджун подтвердил в нескольких проверенных интервью, что это означало, что он регулярно общался с Бан Си-хёком о направлении группы, творческих решениях и проблемах участников, одновременно будучи подростком, развивающимся как артист. Контент HYBE раскрывает, как это повлияло на его реальные отношения с другими участниками, и местами это действительно неловко, в самом лучшем смысле этого слова. Документальный фильм 2018 года «Burn the Stage», который остается одним из самых откровенных материалов о BTS, выпущенных HYBE, запечатлел, как Намджун расплакался во время остановки тура, что переосмыслило все, как роль лидера на самом деле функционировала в повседневной жизни группы. Он расплакался не из-за давления, связанного с выступлениями. Он расплакался, потому что эмоциональный труд, связанный с удержанием 7 человек вместе на протяжении многих лет неустанного графика, накопился таким образом, что ему некуда было деваться. Этот момент задокументирован. Он поддается проверке. И это коренным образом меняет ваше восприятие каждого группового взаимодействия, да и после него. Отношения между RM и Шугой, уже упомянутые в предыдущей записи, являются одной из осей этой истории. Но отношения, которые HYBE задокументировал наиболее показательно, это отношения между RM и Хоппи, которые присоединились к Big Hit примерно в тот же период и пережили самые ранние, самые неопределенные годы существования компании вместе с Намджуном. В подтвержденных групповых материалах и индивидуальных интервью Хоппи постоянно описывал RM как человека, который давал стажерам чувство направления, когда все остальное казалось нестабильным. Это специфическая динамика отношений. Один человек выступает в роли путеводной звезды для другого в период становления, и она заметно повлияла на то, как эти двое взаимодействуют в задокументированных кадрах на протяжении всей карьеры группы. Отношения между RM и V задокументированы иначе. Исторически в них было больше трений, более открыто признавалась дистанция, а затем более целенаправленно восстанавливалась близость. На ужине Феста 2023 года, одном из самых откровенных групповых разговоров, опубликованных HYBE за последние годы, разговор Намджуна и Ви отличался особой атмосферой, характерной для двух людей, которые преодолели подлинное недопонимание и вышли из него с чем-то более прочным, чем просто совместимость. Подобная задокументированная история взаимоотношений редко встречается в индустрии айдолов именно потому, что компания обычно сглаживает эти острые углы, прежде чем они станут достоянием общественности. Что делает положение RM в межличностной структуре BTS уникально значимым, так это то, что он, по замыслу организации, был человеком, наиболее подверженным разрыву между тем, как группа функционирует публично, и тем, как она функционирует в частной жизни. Он передавал информацию, впитывал конфликты и представлял коллективную реальность 7 человек в инфраструктуре индустрии еще до того, как большинство из этих 7 человек достигли совершеннолетия. Его сольная работа, особенно Indigo и последующий альбом Right Place, Wrong Person, документирует через его собственное творческое наследие то, как годы такой специфической ответственности влияют на внутреннюю жизнь человека. HYBE последовательно поддерживала сольную карьеру Намджуна, что само по себе является показателем того, как компания понимает вклад Намджуна в развитие группы.
Чон Хасок, родившийся 18 февраля 1994 года, связан с BTS фактом, который большинство обычных фанатов так и не осознали. Он был первым участником, всерьез задумавшимся об уходе. И документально подтвержденные материалы HYBE это подтверждают. Эта единственная проверенная деталь меняет все представление о том, как J-Hope функционирует в межличностных отношениях группы, потому что человек, решивший остаться после серьезного рассмотрения возможности ухода, действует на совершенно ином эмоциональном уровне, чем тот, кто никогда не сомневался в своем решении. Контекст здесь имеет огромное значение. Хасок вырос в Кванджу, единственный участник BTS из этого города, что с самого начала помещало его в другую региональную и культурную точку отсчета по сравнению с участниками из Сеула и Тэгу. До дебюта его карьера действительно строилась на уличных танцах, он выигрывал конкурсы под именем Smile Hoir и создал себе местную репутацию, которая была реальной и подтвержденной еще до появления Big Hit. Его не наняли на улице. Он прошел прослушивание. У него были варианты, или, по крайней мере, их зачатки, и он выбрал путь в Big Hit в тот момент, когда компания была небольшой, финансово нестабильной и не имела никаких гарантий создания чего-либо значимого.